4 глава с 1 по 15. Начну. Адам познал Еву, жену свою, и она зачала и родила Каина, и сказала: приобрела я человека от Господа. И еще родила брата его Авеля, и Авель был пастырь овец, а Каин был земледелец. Спустя несколько времени Каин принес от плодов земли дар Господу. И Авель также принес от первородных стада своего и от тука их, и презрел Господь на Авеля и на дар его. А на Каина и на дар его не презрел. Каин сильно огорчился, и поникло лицо его. И сказал Господь Каину: почему ты огорчился, и от чего поникло лицо твое? Если делаешь доброе, то не поднимаешь ли лица, а если не делаешь доброго, то у дверей грех лежит. Он влечет тебя к себе, но ты господствуй над ним. И сказал Каин Авелю, брату своему: пойдем в поле. И когда они были в поле, восстал Каин на Авеля, брат своего, и убил его. И сказал Господь Каину: где Авель, брат твой? Он сказал: не знаю, разве я страж брату моему? И сказал Господь: что ты сделал? Голос крови брата твоего вопьет ко мне от земли. И ныне проклятый от земли, которая отвержила уста свои, принять кровь брата твоего от руки твоей. Когда ты будешь возделывать землю, она не станет более давать силы для тебя. Ты будешь изгнанником и скитальцем на земле. И сказал Каин Господу: наказание мое большое, нежели снести можно. Вот ты теперь сгоняешь меня с лица земли, и от лица твоего и скроюсь, и буду я изгнанником и скитальцем на земле. И всякий, кто встретится со мною, убьет меня. Все вместе. И И сказал ему Господь: зато всякому, кто убьет Каина, отмстится семеро. И сделал Господь Каину знамение, чтобы никто, встретившись с ним, не убил его. 오늘 아침에 드릴 말씀의 제목은 예배 축복입니다. Сегодняшняя тема нашего Божьего Слова – благословение, богослужение. 진정한 예배는 하나님의 자녀만 드릴 수 있는 축복입니다. Истинное богослужение может принести только чадо Божие Богу. 물론 모든 종교에도 예배가 있습니다. Но во всех религиях тоже имеется служение свое. 불교에도 그들 나름대로의 예배가 있습니다. И у буддистов тоже есть свое служение. 무슬림도 그들 나름대로 예배가 있습니다. У мусульман тоже имеется служение. 그러나 그들이 드리는 예배는 하나님께 드리는 예배가 아닙니다. У них тоже богослужение, но на самом деле не Богу. 그들의 경배 대상은 사단입니다. Их же объект преклонения сатана. 그러나 우리가 드리는 예배는 하나님께 드리는 예배입니다. Но мы преподносим богослужение истинному Богу. 하나님이 원하시는 예배가 있습니다. Есть богослужение, которое желает Бог. 하나님 받으시는 예배가 있어요. Есть богослужение, которое принимает Бог. 자녀가 드리는 예배를 받으셔요. Бог принимает богослужение, которое преподносит чадо Божие. 창세기 1장 27절에 회복된 사람이 진영 예배할 수가 있습니다. Только тот, у которого восстановилось состояние бытия 1 главы 27 стиха, он может преподносить Богу истинное богослужение. 하나님의 자녀된 사람, То есть тот, который стал уже Божьим человеком. 성령을 모신 사람, Тот, который имеет в себе Святого Духа. 성령으로 함께하는 사람, Тот, который пребывает вместе со Святым Духом. 임마누엘의 축복을 누린 사람만이 진정 예배할 수가 Только 있습니다. человек, который пожинает благословение Эммануила, он может преподносить истинное богослужение Богу. 그래서 서론적으로 드릴 말씀은 예배는 자녀만 드릴 수 있다. И поэтому, как вводную часть, мы можем сказать одно, что богослужение могут преподносить только чадо Божие. 하나님의 자녀가 하나님께 드릴 수 있는 최고의 경배 그 모양의 예배입니다. Вот то, что может преподносить наивысшую хвалу с благоговением богослужения, это когда только чадо Божие преклоняется перед Богом. 임마누엘의 축복을 누릴 수 있는 방법이 바로 예배입니다. И метод, как же можно пожинать благословение Эммануила? Богослужением. 여러분이 진정 예배에 성공해야 한 주간 동안 이 세상에 나가서 성공적인 삶을 살아갈 수가 있습니다. И также, если вы только будете иметь успех в богослужении, тогда вы только и сможете жить всю неделю имея успех. 우리는 예배를 통해서 하나님 앞에 경배를 드립니다. Мы через преподнесение Богу богослужения преклоняемся Богу. 우리의 마음과 뜻과 정성을 다해서 하나님 앞에 예배를 드립니다. Мы всеми мыслями, всей душой своей, всеми чувствами преподносим Богу богослужение. 하나님은 예배를 통해서 우리에게 은혜를 주십니다. А через богослужение Божие нам дает благодать. 예배를 통해서 우리에게 말씀을 주십니다. Через богослужение Бог нам дает Слово Божие.
그 말씀은 그저 은혜 받는 수준으로 그치면 안 됩니다. Но мы не должны только принять богослужение и получить благодать. Не на таком уровне должны. 하나님이 예배를 통해서 우리에게 말씀을 주시는 것은 이제 그 말씀을 여러분의 삶의 현장에 성취시키도록 말씀을 주시는 Бог 것입니다. для того-то и дает на богослужение Слово Божие, для того, чтобы мы в своей жизни увидели, что это Слово совершается в моей жизни. 예배는 하나님의 자녀만 드릴 수 있다고 말씀을 드렸지요. Вот я сказал, что богослужение могут преподносить только чадо Божие. 그러므로 여러분이 제일 먼저 하나님 앞에 나와서 어떤 마음을 가져야 됩니까? Тогда с какой же душой в первую очередь мы должны приходить к Богу? 제일 먼저 하나님 앞에 감사한 마음을 가지셔야 됩니다. Мы в первую очередь должны иметь благодарную душу и потом уже приходить на богослужение. 여러분 시편 100편에도 이런 말씀이 있지요. И в 99-м псалме тоже говорится так. 감사함으로 그 궁정에 들어가서 그랬습니다. С благодарением приходите перед Господом. 뭐가 그렇게 감사합니까? Интересно, а за что я с таким большим благодарением буду приходить перед Господом? 여러분 감사의 내용이 뭡니까? Каким содержанием является, с каким содержанием благодарности я должен приходить? 우리는 멸망받을 수밖에 없는 사람입니다. Да потому что мы такие все люди, которые должны были обязательно прийти только к краху. 우리는 지옥 갈 수밖에 없는 사람들입니다. Мы те люди, которые обязательно должны идти обязательно только в ад. 근데 하나님께서 우리에게 일방적으로 은혜를 베푸셨습니다. А Бог же односторонне, только со своей стороны, своей благодати дал нам. 많은 사람 가운데 하나님이 우리를 일방적으로 부르셨습니다. И из многих людей Он именно нас избрал и дал нам спасение. 우리에게 은혜를 베푸셨습니다. То есть нам дал благодать. 그 은혜는 하나의 감정이 아닙니다. Поэтому благодать это не только чувственное. 하나님은 우리에게 값없이 은혜를 주셨어요. И Господь без всякой цены дал нам эту благодать. 여러분 은혜가 뭡니까? А что такое благодать? 예수 그리스도가 은혜입니다. Иисус Христос это и есть благодать. 여러분 하나님은 그리스도를 통해서 우리의 모든 문제를 완전하게 해결하셨어요. Бог через Христа совершенным образом разрешил все наши проблемы. 우리 인간과 상의하지 않고 하나님은 일방적으로 그리스도를 보내셨습니다. И Он даже не спрашивал о наших проблемах, но Он односторонне со своей стороны разрешил все. 여러분 그리스도를 통해서 우리의 모든 문제를 완전히 해결하셨습니다. Через Христа Он совершенным образом разрешил все проблемы человека. 여러분 우리의 모든 죄를 그리스도께서 십자가상에서 친히 짊어지셨습니다. Иисус Христос ради всех разрешения наших проблем Он на кресте взял этот тяжкий груз. 여러분 그리스도께서 사단의 일을 멸하셨습니다. И Христос Он разрешил все дела дьявола 하나님 만나는 길을 열어놓으셨습니다. и открыл путь для того, чтобы могли встретиться с Богом. 누구든지 이 예수를 믿으면 구원을 받습니다. Всякий человек, кто поверит в этого Иисуса Христа, он получает спасение. 여러분 예수 그리스도가 은혜입니다. Поэтому Иисус Христос это и есть благодать. 여러분 그 은혜를 믿으면 구원 받습니다. Если вы будете верить в эту благодать, получите спасение. 여러분 예배소서 2장에 보면 그 믿음도 선물이라 그랬어요. И в Ефесянам во 2 главе сказано, что спасение, это, богослужение, это есть дар. 내가 믿고 싶어서 믿은 게 아니에요. И вера есть дар. И я поверил не потому, что я захотел. 믿음도 선물입니다. И вера это тоже дар. 어떤 사람은요 자꾸만 믿고 싶어도 안 믿어진다 그래요. Один человек говорит, я так хочу поверить, но мне не верится. 여러분 안 믿어지는 데는 어쩔 수 없거든요. Если не верится, тут ничего не поделаешь. 여러분이 예수가 그리스도이심이 믿어진다고 하는 이 자체가 은혜입니다. А то, что вам верится, что Иисус, это Он есть Христос, это является благодатью. 여러분 이미 성령께서 역사하신 거예요. Это означает, что Дух Святой воздействовал на 여러분 нас. 성령이 역사하심으로 예수가 그리스도이심이 깨달아지고 믿어지게 된 것입니다. Только когда Дух Святой воздействует, тогда только верится и осознается, что Иисус, Он Христос. 그러므로 우리가 그 은혜를 믿음으로 자녀가 되었다고 하는 것은 축복 중의 축복입니다. И поэтому, если же я верую в Иисуса Христа и стал я чадом Божьим, это является наивысшим благословением из благословений. 하나님의 자녀된 신분을 가지고 하나님 앞에 경배한다고 하는 것은 최고의 영광입니다. И то, что чадо Божие, имея только статус чада Божьего, он может преклоняться перед Богом, это является славой для Бога. 그러므로 여러분은 매주간 하나님 앞에 예배로 나올 때에 우리의 마음속에서 우러나오는 이제 감사하는 마음을 가지고 하나님 앞에 예배를 드려야 됩니다. И поэтому каждый раз, когда вы предстаете перед Богом на богослужении, вы должны с такой благодарной душой предстоять перед Богом. 여러분 이게 쌓여서 우리 인생이 되는 거예요. Вот таким образом наша жизнь складывается. 여러분 주변에 보세요.
И посмотрите вокруг себя, в своей жизни. 여러분 예배에 실패하는 사람은요 그 인생이 실패입니다. Те люди, которые имеют поражение богослужения, посмотрите, вся их жизнь поражение. 모든 사람은요 기분 나쁘면 교회 오고 기분 나쁘면 안 와. В основном люди идут в церковь по настроению, если хорошее настроение. 그런 인생은요 왔다 갔다 하는 인생입니다. Получается, такая жизнь у него непостоянная, колеблющаяся. 여러분 예배는 그런 식으로 드리면 안 됩니다. Мы не должны Богу преподносить таким образом богослужение. 여러분 예배는 하나님의 자녀가 마땅히 하나님께 드리는 것입니다. Богослужение это то, что естественно чадо Божие может делать перед Богом. 여러분 주변에 보세요. 정말로 예배에 성공하는 사람은요 모든 삶에 성공합니다. Вы посмотрите в этом мире, те, которые имеют успех в богослужении, они во всем имеют успех. 삶의 중심이 예배인 사람은요 모든 삶에 하나님의 축복을 받습니다. Человек, который в своей жизни имел успех в богослужении, во всех делах у него успех. 그래서 예배는 우리의 삶에 있어서 가장 중요합니다. И поэтому богослужение во всей нашей жизни является самым важным. 우리의 삶은 예배 중심의 삶을 살아야 됩니다. И поэтому мы в своей жизни должны жить, основываясь на богослужении. 여러분 성경에도 예배 중심으로 살았던 사람들이 있습니다. И в Библии тоже есть люди, которые жили, основываясь на богослужении. 그 대표적인 예가 아브라함이에요. И представителем, таким человеком был Авраам. 여러분 아브라함은요 조카 롯에게 모든 것을 다 양보했습니다. А Авраам, он своему племяннику Лоту, он все отдал. 내가 먼저 택하라 그랬습니다. И он сказал Лоту, прежде всего, ты избери себе землю. 내가 좌하면 나는 우하리라. Если ты пойдешь налево, я направо. 내가 우하면 나는 좌하리라. Если ты направо, то я пойду налево. 이제 조카 롯은요 눈에 보이는 대로 기름진 땅을 택해가지고 갔습니다. А Лот, он посмотрел, и то, что увидел своими глазами, самое лучшее, самые плодородные земли он выбрал. 여러분 소돔과 고모라 그 근방 아주 기름진 땅을 택해서 롯은 떠났습니다. И Лот избрал местность Содом и Гоморру, там, где была очень плодородная земля. 이게요 세상 사람들 선택입니다. Это и есть выбор неверующих мирских людей. 사람들은요 눈에 보이는 대로 그저 좋은 대로 택합니다. Люди выбирают всегда на свой взгляд то, что они видят своими плотскими глазами. 돈을 따라가는 것이 인생입니다. Поэтому люди это те, которые гонятся только за деньгами. 성공을 따라가는 게 인생입니다. Которые следуют только за успехом. 그러나 아브라함은 모든 것을 조카 롯에게 양보했습니다. А Авраам же, он все отдал Лоту. 롯이 선택한 땅은요 아무것도 없는 돌산입니다. А Авраам избрал землю там, где ничего не было. Это была одна каменистая местность. 아무것도 없어요. Ничего там не было. 돌뿐입니다. На этой местности были одни камни. 아브라함은요 그 땅을 택했습니다. А Авраам выбрал вот такую землю. 거기에서 아브라함이 뭐 했습니까? И что же делал Авраам на этой земле? 여러분 창세기 13장 18절에 이제 아브라함이 거기에서 뭐 했어요? В Бытие в 13 главе, 18 стихе. Что там? 여러분 거기에서 단을 쌓고 하나님 앞에 본격적으로 예배한 것입니다. Авраам там из камней сложил жертвенник, и он в полной мере преподнес Богу богослужение. 여러분 아브라함의 삶의 중심은 예배였습니다. Потому что у Авраама жизнь основывалась на богослужении. 여러분 예배가 왜 중요합니까? Почему богослужение, оно такое важное? 여러분 예배 때 누가 임하십니까? На богослужение кто приходит? 여러분 예배 때 누가 임하시는지 여러분 아십니까? Вы знаете, кто пребывает на богослужении? 여러분 진정 여러분이 언약 잡고 예배할 때마다 하나님은 성령으로 역사하시는 거예요. Когда вы истинной душой преклоняетесь перед Богом, Дух Святой воздействует. 하나님은 예배를 통해서 반드시 성취될 하나님의 말씀을 주시는 것입니다. И Бог обязательно через богослужение дает слово, которое совершается в жизни. 여러분 마가 다락방에 성령이 역사하셨잖아요. И в горнице у Марка ведь воздействовал Дух Святой. 거기에 하나님의 생명의 말씀이 선포됐잖아요. И тогда Бог дал слово жизни на этом месте. 여러분 이게 사실이라면 성령의 역사함으로 인해서 일어나는 그 역사는요 엄청납니다. Если и то является истиной, то то, что происходит через действие Святого Духа, оно дает огромное влияние. 여러분 성령은요 하나님의 영이에요. А Святой Дух это Божий Дух. 창조의 영입니다. Это Дух сотворения. 모든 만물을 창조하신 창조의 영이 성령이라니까. Святой Дух это и есть то, что сотворил все Бог. 여러분이 진정 언약 짜고 예배할 때 거기에 성령이 역사합니다. Если вы искренне будете держаться за завет и преподносить богослужение, тогда Дух Святой будет действовать. 군대가 동원되는 거예요. Тогда войско приходит на это. 흑암과 저주의 세력이 무너지는 거예요. И войско ангелов сокрушает силы тьмы, они убегают. 하나님의 생명의 말씀이 선포됩니다. И Божье Слово жизни, оно провозглашается на этом месте. 여러분 하나님의 생명의 말씀이 우리의 영과 혼과 및 관절 골수를 찔러 쪼개는 거예요.
А Слово Божие, Слово жизни, оно проходит до разделения наших мыслей, составов, мозгов, души, разделяет. 그때 어떤 역사가 И 일어납니까? тогда что происходит? 창조 역사가 일어나는 거예요. Тогда происходит дело сотворения. 여러분 아브라함은요 모든 것 다 양보하고 이제 당을 쌓고 본격적으로 하나님 앞에 예배하기 시작한 것입니다. Как Авраам, он ведь все уступил своему племяннику Лоту, он сложил жертвенник и в полной мере преподнес Богу богослужение. 아무것도 안 하고 그냥 예배만 드렸다 그 말이 아닙니다. Это не означает, Авраам ничего в своей жизни не делал, а только преподносил богослужение. 아브라함의 삶의 우선순위가 예배예요. Это означает, что Авраам основывался в своей жизни на богослужении. 우선순위가 예배라 그 Для 말이에요. него в первую очередь самым главным было богослужение. 여러분 아브라함은요 예배 중심의 삶을 삶으로 큰 거부가 되었습니다. И вот таким образом, когда Авраам основывался на богослужении и жил, тогда он стал самым очень богатым человеком. 이걸 어떻게 여러분 세상 이론으로 설명이 되겠습니까? Ну как же можно мирскими методами объяснить жизнь Авраама? 어떻게 인간의 머리로 이게 이해가 됩니까? И как человеческими вообще мыслями можно это понять? 성공하려면 세상에 가서 막 빼부러지게 일해야 되잖아요. Если человек имеет успех, это означает, что он просто до такой степени, что кость сломится у него, но он должен так усердствовать. 그러면 물론 이 땅에서 열심히 일해서 성공한 사람도 있습니다. Но есть на этой земле и среди неверующих, которые усердны были, очень-очень усердны и им обрели успех. 그러나 여러분 하나님 떠나서 이 땅에서 성공한 그 모든 성공은 바벨탑이요 바벨탑. Но вот такой успех человеческой жизни, он, обретя весь этот успех, в конце концов придет к краху. Его жизнь мы называем Вавилоном. 여러분 하나님 없이 성공하면요 결국에는 바벨탑처럼 다 무너집니다. То есть, если человек без Бога, он обретет успех, то в конце все это разрушится, как Вавилонская башня. 이런 다른 문제가 오는 거예요. То есть, в конце к нему приходит другая проблема. 여러분 성공한 다음에 영적인 문제가 옵니다. После успеха к такому человеку приходит 정신 духовная 문제가 오는 проблема, 거예요. приходит психическая проблема. 여러분 다른 문제가 오게 돼 있습니다. То есть, другие проблемы обязательно приходят к такому человеку. 여러분 왜 그래요? А почему так получается? 우리 인간은 영적인 존재이기 때문에 하나님의 은혜를 힘입지 않으면 이 저주 재앙을 막을 수 없어요. Духовное творение. И если же не будет того, который будет охраной для нас, то мы не сможем препятствовать таким бедствиям. 여러분 아브라함은요 큰 거부가 되었습니다. Авраам стал большим, богатым человеком. 그런데 여러분 조카 롯은 어떻게 됐습니까? А каким стал его племянник Лот? 돈 따라가던 롯은 어떻게 됐어요? Каким же стал Лот, который шел только за деньгами? 세상 따라가던 조카 롯은 어떻게 됐어요? Что же стало с Лотом, который следовал только за этой мирской жизнью? 모든 재산 다 뺏기고 포로가 된 거예요. Он потерял все свое состояние и стал пленником. 여러분 돈 벌러 나갔던 롯은요 완전 거지가 된 거예요. Лот, который пошел зарабатывать деньги, он стал совершенно нищим человеком. 여러분 그건 뭘 말합니까? О чем это говорит? 하나님의 자녀는 예배 중심의 삶을 안 살면요 완전 거지 됩니다. Это говорит о том, что если чадо Божие не будет свою жизнь основывать на богослужении, он станет совершенным нищим. 우리는 잘 깨달아야 됩니다. И мы должны хорошо понять это. 여러분 건성으로 깨닫지 말고 중심으로 깨달아야 돼요. И поэтому мы должны это понять не просто, можно сказать, своей головой. Мы должны в глубине души это осознать. Аминь. 근데 여기는 모르겠습니다만 대전에는요 우리 저 한국 대전에는 그렇게 얘기해도 못 깨달은 사람은 못 깨달아. Я не знаю, как здесь, но у нас в Тэджоне, в городе, 완전- как об этом не говоришь, не могут осознать. 완전 망해도 못 깨달아. И даже есть люди, которые к совершенному краху пришли и все равно не могут понять это. 못 깨닫는데 어쩔 수 없잖아요. Но если они не могут понимать, осознать, как я могу еще дать им это? 여러분 망해서 깨닫지 말고 말씀으로 깨달으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы поняли, не придя к совершенному краху, а слыша Слово Божие. Аминь. 하나님의 자녀는 예배 중심의 삶을 살아야 된다. Чадо Божие должен жить, основываясь на богослужении. Аминь. 예배를 통해서 성령 충만 받아야 된다. На богослужение он должен получить преисполнение Святым Духом. 예배를 통해서 성취될 언약의 말씀을 언약으로 붙잡아야 된다. На богослужение он должен взяться за Слово Завета, которое совершается. 여러분 예배 성공하면요 모든 부분에 다 성공합니다. И если будете иметь успех в богослужении, вы во всем в своей жизни будете иметь успех. Аминь. 여러분 주일날 바쁘다고 하고 누가 부른다고 하면 어떻게 되겠어요? А что же станет, если вы увидите, что и в воскресенье вам некогда, и всегда вам некогда? 여러분 주일날은요 천만금이 생겨도 가면 안 됩니다. И в воскресенье, какие бы у вас серьезные дела большие не появились, вы не должны уйти с этого места. 여러분 예배 먼저 드려야 됩니다. Прежде всего, вы должны преподнести богослужение. 그러면 Аминь.
예배 실패하면 어떻게 됩니까? А что же станет, если мы будем иметь поражение в богослужении? 여러분 지금 말씀드린 대로 예배 실패하면요 다 실패합니다. Первое, как я уже сказал, если будем иметь поражение в богослужении, во всем будем иметь поражение. 여러분 예배 실패하면요 현장에서 성공할 수 없습니다. Если будем иметь поражение в богослужении, первое, на местах действия мы не сможем иметь успех. 사단에게 당할 수밖에 없는 거예요. То есть мы будем постоянно одолеваемы сатаной. 여러분 사는 세상은 어떤 세상입니까? А какой же этот мир, в котором мы живем? 우리가 이제 주일날 교회 나와서 예배하는 시간은 1시간밖에 없습니다. Вот мы можем прийти на богослужение в воскресенье и только 1 час пребывать на богослужении. 그래 거의 대부분 우리는 세상에서 살지요. А в основном все время мы находимся в этом миру. 가정에서 삽니다. В своей семье. 사업을 하지요. Делаем работу на своем 또 месте. 장사를 합니다. Или ведем какой-то бизнес. 여러분 이 세상이 어떤 세상이에요? А какой же этот мир? 여러분 이 세상은요 이제 사단이 장악하고 있는 세상입니다. А этим миром обладает дьявол. 여러분 이 세상은 불신의 현장이에요. Этот мир неверующих. 이 세상은요 아직 돈만 따라가는 세상입니다. Этот мир такой, который идет только за деньгами. 여러분 이 사단이 완전 진을 치고 있는 이 세상에서 어떻게 여러분 살아갈 것입니까? И в этом мире, там где дьявол, он обладает, руководит, как же мы будем жить в этом миру? 여러분 불신자는 누굽니까? А кто такие неверующие люди? 여러분 불신자는 그 소속이 망이잖아요. А неверующие, они те, которые принадлежат дьяволу. 그 사람들은 누구에게서 지혜를 얻습니까? И каким же образом, у кого они получают мудрость? 사단이 주는 지혜를 힘입잖아요. Неверующие имеют силу мудростью, которую дает сатана. 여러분 세상 사람들 사업하는 거 여러분 보셨잖아요. Ну, вы видели, как неверующие ведут бизнес в мире. 얼마나 여러분 불신자들이 장사 잘합니까? Как неверующие хорошо ведут торговлю. 여기는 모르겠습니다만은 우리 한국에는요 식당을 해도 불신자가 더 잘합니다. Я не знаю, как у вас здесь, но у нас в Корее, например, очень многие ведут ресторанчики, столовые, и они очень успешно ведут. 음식 잘하는 식당에 가보면 다 불신자예요. Если посмотреть на такие рестораны, столовые, там, где очень хорошо ведут свое дело, посмотрите, там в основном все неверующие. 그런데 예수 믿는 사람들은요 맛을 못 내. А верующие, они не могут отличиться от неверующих. 제대로 하는 식당 별로 То 없어요. есть, хорошо отличиться как следует, они не могут. Нет таких ресторанов. 여러분 왜 그래요? А почему так получается? 그건 정상이 아닙니다. Это не является нормальным состоянием. 우리가 성령 충만 받으면요 하나님이 지혜를 주세요. Но если мы получим преисполнение Святым Духом, Бог дает мудрость. 여러분이 하고 있는 일에 조그만 전문성을 띠면요 하나님은 하고 있는 일을 최고되게 하세요. Если мы в своем деле будем хоть немного специалистами, Господь так сделает, что мы станем наилучшими в своей специальности. 거의 대부분의 성도들이요 성령 충만 이 전문성 이 부분을 잘 못 깨달아. Но в основном верующие не могут понять переполнение Святым Духом, о специализации. 여러분 하나님의 자녀는요 반드시 예배를 통해서 성령 충만 받아야 됩니다. Чадо Божие, поэтому обязательно через богослужение нужно ему получить 그렇지 преисполнение Святым 않으면 Духом. 이 세상에 나가서 불신자를 못 이깁니다. Иначе, выйдя в этот мир, они не могут победить неверующих. 여러분 불신자는요 아주 지혜가 뛰어납니다. А неверующие, они просто отличаются своей мудростью. 돈 벌기 위해서 수단 방법을 가리지 않습니다. Для того, чтобы заработать деньги, они ни перед чем не останавливаются. 그래서 우리는 예배를 통해서 반드시 은혜를 받아야 됩니다. И поэтому нам же на богослужение нужно обязательно получить 여러분 благодать. 하나님의 은혜를 받지 못하면요 사단에게 당합니다. Если вы не сможете получить благодать, вы пострадаете от сатаны. 불신자에게 당합니다. И пострадаете от неверующих людей. 그러나 예배를 통해서 여러분이 성령 충만을 받으면요 여러분 당할 자 없습니다. Но через богослужение, получив преисполнение Святым Духом, никто не сможет вас одолеть. 하나님이 여호수아에게 뭐라고 말씀하셨어요? Что же сказал Бог Иисусу Навину? 두려워하지 말라. Он сказал, не бойся, 놀라지 말라. не страшись. 내가 어디로 가든지 너와 함께 할 것이다. Куда ты не пойдешь, я буду вместе с тобой. 너를 등에 당할 자 없을 것이다. И не будет того, кто может тебя одолеть. 여러분 하나님 나와 함께 하시는데 누가 우리를 당합니까? Если Бог вместе со мной, кто же может нас победить? 하나님이 우리와 함께 하시는데 누가 우리를 이겨요? Если Бог вместе с нами, кто может нас победить? 못 이깁니다. Никто не может победить нас. 그런데 왜 예수 믿는 사람들이 세상에서 지느냐? А почему верующие люди в этом мире, они имеют поражение? 여러분 예배 실패해서 그렇습니다. Потому что они имели успех, не имели успех в богослужении. 많은 교인들이요 예배 실패해요. И многие верующие на богослужении имеют поражение. 그런데요 우리 교회도요 보면요 진짜 우리 교인들이 예배를 통해서 이제 강단 메시지를 언제 하면 딱 붙잡아요.
А у нас в церкви верующие, они на самом деле, слушая слово проповеди с кафедры воскресенья, они держатся за это слово. 여러분 예배를 통해서 강단 메시지를 붙잡는 교인들이 그렇게 많잖아. 다른 교회는. Но немного церквей, которые держатся за слово с кафедры воскресенья. 모든 교인들의 예배 시간에 눈이 그냥 막 바짝바짝합니다. А у нас, верующие нашей церкви, на богослужение, верующие, глаза просто блестят на богослужение. 말씀 안 놓치려고요. 얼마나 말씀에 귀를 기울이는지 모릅니다. Они просто делают все усилия для того, чтобы не проронить слово. 그러니까요. 말씀을 막 사모하니까 하나님이 저를 통해서 막 교인들에게 생명의 말씀을 막 주셔요. И так как они, верующие, сами сидят и желают принять слово, Бог через меня просто изливает на них слово. 그러면요 예배 메시지를요 다 녹음해가지고 받아갑니다. И наши верующие, они, услышав Слово Божие, еще записанное на кассету, это же слово берут с собой домой. 설교 테이프를 또 들어요. И они в течение недели снова дома слушают это 이제 слово. 메시지를 이렇게 이제 프린트를 합니다. И еще мы все это Слово Божие сразу записываем короткое содержание на листе. 그거 가지고 계속 기도합니다. Они, держась, глядя на это Слово Божие, молятся еще. 다락방에서 그 말씀으로 또 포럼을 합니다. В горнице они еще проводят форум. 또 미션홈에서 포럼합니다. И в миссионерском доме тоже проводят форум. 이제 금요 기도의 시간에 또 모여서 포럼합니다. В пятницу собираемся на богослужении, снова проводим форум на эту же тему. 그러면 그 인생이 어떻게 되겠어요? И что станет тогда с этими людьми? 여러분 그런 인생은요 반드시 성공합니다. И такие люди, они обязательно будут иметь успех. 여러분은 하나님의 자녀이기 때문에 다 받았어요. Так как вы чада Божий, поэтому вы уже все получили. 여러분은 하나님의 자녀는 신분 권세를 하나님이 다 주셨습니다. И Бог вам дал уже как чаду Божьему и статус, и власть чада Божьего. 그러므로 이제 우리는 하나님의 이제 자녀는요 모든 것 다 받았다. Поэтому мы должны еще понять, что чадо Божие уже все получило. 그러면 예배를 통해서 누리면 되는 겁니다. А через богослужение нам нужно только пожинать, наслаждаться этим. 여러분 예배 실패는요 모든 것 실패입니다. Поражение на богослужение – это является поражением во всем. 어떤 일이 있어도 여러분이 예배 실패하면 안 됩니다. И поэтому, что бы ни случилось, вы не должны иметь поражение иметь в богослужении. 여러분 창세기 1장 27절에 보면 하나님은 인간을 하나님의 형상대로 창조하셨습니다. Если посмотрим Бытие 1.27, то Бог сотворил человека по образу, подобию Божьему. 여러분 인간은요 영적인 존재입니다. Поэтому человек – это духовное творение, 영혼 있는 존재, которое имеет дух в себе. 하나님께 예배하는 존재, Такой дух, который может преподносить Богу богослужение. 하나님을 경배하는 존재로 지으셨어요. Человека Бог сотворил, чтобы он преклонялся перед Богом. 그러나 짐승은 절대로 하나님께 예배 못합니다. А животное никогда не сможет приносить Богу богослужение. 여러분이 원숭이가 예배하는 거 봤어요? Вы видели когда-нибудь, чтобы волки там, например, преподносили Богу богослужение? Или обезьяны? 아무리 여러분 원숭이가 두뇌가 뛰어나도 원숭이는 예배하는 걸 저는 본 적이 없습니다. Обезьяна остается обезьяной. Каким бы какая-то обезьяна не отличилась высоким умом. 여러분 개가 예배하는 거 봤어요? Видели, как преподносят собаки богослужение Богу? 이런 개는 예배하지 않습니다. Собаки не могут служить Богу. 모든 피조물은 예배하는 존재가 아닙니다. И все остальное Божье творение, они не те, которые могут приносить Богу богослужение. 그러나 우리 인간만 하나님 앞에 예배하는 존재로 지으셨습니다. Но только человека Бог сотворил, чтобы он мог приносить Богу богослужение. 여러분 예배를 통해서 우리는 은혜를 받습니다. Через богослужение мы получаем Божью благодать. 여러분 예배를 통해서 받은 은혜를 가지고 이제는 세계를 정복하는 것입니다. И благодатью, которую мы получили на богослужение, мы можем обладать этим миром. 여러분 세육하고 번성하여 땅에 충만하라 하셨습니다. Бог сказал, дал нам такое благословение, чтобы мы обладали, владычествовали, распространялись по всему миру. 그런데요, 이제 사단의 목표가 있습니다. А у сатаны же есть цель. 여러분 창세기 3장에서 이제 사단은요 아담과 하와로 하여금 하나님을 경배하지 못하도록 그 관계는 끊어버린 것입니다. В Бытие в 3 главе сатана сделал так, чтобы человек не имел никакого отношения уже с Богом. 여러분 어저께 말씀드린 대로 내가 그걸 먹으면 하나님처럼 된다 그랬습니다. Как вчера было сказано, он же сказал, если ты съешь с дерева познания добра и зла, ты станешь как Бог. 여러분 그게 무슨 말이에요? О чем это означает? 너는 하나님께 예배할 필요 없다. Это означает, тебе тогда не нужно Богу преподносить богослужение. 예배 안 해도 된다. Тебе можно на богослужение не приходить. 그게 창세기 3장 사건이에요. По-другому можно назвать. Это есть событие Бытия со 3 главы.
여러분의 인간은 하나님 앞에 예배하는 존재입니다. А человек на самом деле 여러분, это 경배하는 такой 존재예요. человек, который должен преклоняться, преподносить Богу. 하나님을 경배함으로 하나님 주시는 은혜와 능력을 힘입고 모든 만물을 다스리고 정복하는 거예요. И преподнося же Богу богослужение, он получает благодать, и таким образом, получая силу, он может обладать, завоевывать весь мир. 여러분 그게 안 되니까 우리 인간은요 자연에게 막 지배를 당하는 거예요. Но если же так не получается, тогда мы будем страдать от всего этого творения, от природы. 여러분 이 세상에게 막 피해를 당하는 겁니다. Будем страдать от этого мира. 세육하고 번성하고 다스리고 정복해야 되는데 Но мы же должны обладать владычеством этим миром. 여러분 사단의 궁극적인 목적은요 예배를 실패시키는 겁니다. Есть одна цель у сатаны, чтобы мы имели поражение в богослужении. 그래서 마태복음 4장 1절부터 11절에 보면요 마귀의 시험이 나오죠. Поэтому, если посмотрим Матвея 4 главе, с 1 по 4, 11 стихи, сатана искушает Иисуса Христа. 여러분 마태복음 4장 1절부터 11절에 보면요 감히 예수님을 시험했습니다. Дьявол от Матвея 4 главе, он искушал самого Иисуса Христа. 돌로 떡만 더 먹어라. Говорит, из камня сделай хлеб. 예수님이 뭐라고 말씀하십니까? А что сказал Иисус? 사람이 떡으로만 사는 것이 아니고 하나님의 입으로 나오는 모든 말씀으로 사는 것이니라. Не хлебом единым жив человек, но всяким Словом Божьим, исходящих из уст Божьих. 여러분 밥만 먹는다고 사는 존재가 아닙니다. Мы не те, которые живем, питаясь только хлебом. 여러분 밥도 먹어야 됩니다만은 우리 인간은요 말씀을 먹어야 돼요. Конечно, мы должны есть и кашу, но мы люди, которые должны обязательно питаться Словом Божьим. 우리 하루 세끼 우리 육신을 위해서 밥을 먹듯이 우리는 반드시 우리의 영혼의 양식인 말씀을 먹어야 살아요. Точно так же, подобно тому, что мы 3 раза питаемся в день, мы должны обязательно питаться таким образом Словом Божьим. 여러분 하나님의 자녀가 언제 행복합니까? Когда же чадо Божие счастливо? Счастливы. 밥 먹을 때 행복합니까? Вы счастливы, когда кушаете? 물론 뭐 맛있는 거 먹으면 배가 부르지요. Ну, конечно, если мы вкусное поедим и насыщаемся. 그런데요 저는요 밥만 조금만 먹으면 배가 불러가지고 씩씩거려가지고 숨도 못 쉬겠어요. А я, например, я поем, каждый немного даже поем, мне уже одышки, я не могу даже нормально дышать. 우리 인간이 먹기 위해 산다면요 이건요 짐승입니다. Если бы человек жил только питаясь плотской пищей, то мы были бы как животные. 여러분 인간이 먹기 위해서 산다면요 이거 하나의 인분기계잖아요. 인분기계. Если способ жизни человека, питаясь пищей, это получается Механизм для переработки. механизм для переработки пищи. 여러분 그렇게 살아서 되겠어요? Разве мы можем допустить, чтобы мы жили таким образом? 인간은 그런 존재가 아닙니다. Человек вообще не такое творение. 여러분 언제 행복합니까? Когда вы счастливы? 여러분의 말씀으로 은혜 받을 때 행복하잖아요. Ведь вы счастливы, когда вы через слышание Слова Божьего получаете благодать. 성도는요 말씀을 통해서 은혜 받을 때 그렇게 행복할 수가 없어요. И поэтому верующий, когда получает благодать, слышание Слова Божия, это неизъяснимое благословение, счастье. 여러분 목사가 언제 제일 행복한 줄 아세요? И знаете, когда пастор получает наивысшее такое счастье, 목사는요 설교를 하면요 교인들이 아멘 하고 말씀을 받을 때 그렇게 행복할 수가 없는 거예요. когда пастор видит, что верующие, слыша Слово Божие, они с такой радостью, аминь, принимают Слово, лучшей радости пастор никогда не видит, не знает. 사람이 떡으로 사는 것이 아니고 하나님의 입으로 나오는 말씀으로 삽니다. Человек питается не простой пищей, а словом, исходящих из уст Божьих. 여러분 사단이요 감히 예수님에게 성전에서 뛰어내리라 그랬습니다. И сатана, он как же так? Иисусу Христу да еще говорит, ты спрыгни с крыши храма. 성전에서 뛰어내리면 하나님이 천사를 동원해가지고 너를 받들어 이제 발이 돌에 부딪히지 않게 할 것이다. И он говорит, если ты спрыгнешь с этого самого высокого здания, то твоя нога не споткнется о камень, а ангелы подхватят тебя и вознесут тебя. 여러분 예수님은요 주 너의 하나님을 시험하지 말라 그랬습니다. Иисус Христос тогда сказал, не искушай Господа Бога твоего. 우리는 하나님을 시험하면 안 됩니다. Мы не должны Господа искушать. 여러분 절대로 하나님을 시험하면 안 돼요. Не проверяйте, не искушайте Бога. 하나님은 그냥 믿으면 됩니다. Просто нужно верить Богу. 하나님은 좋으신 하나님이십니다.
Бог, Он очень хороший Бог. 하나님은 우리 잘 되게 하시는 하나님이야. Бог тот, который всегда делает так, чтобы нам было только хорошо. 아니 내가 하나님 믿어서 혹시 망할까 아닌가 이런 생각을 하는 사람이 있습니다. Но есть такие люди, может Бог сделает так, и я окажусь в поражении. 아니 내가 혹시 교회 가가지고 우리 집에 큰 문제 생기는 거 아닌가 이런 생각하는 사람이 있습니다. Некоторые люди думают, если пойду в церковь, а вдруг моя семья придет к краху. 그런 적은 절대로 없습니다. Никогда такого не бывает. 여러분 하나님 믿어서 망한 사람은 없습니다. Нет ни одного такого человека, который, веря в Бога, пришел к поражению. 여러분 하나님을 이길 자가 없습니다. И нет никого, который может победить Бога. 여러분 하나님을 능가할 그 어떤 세력도 없습니다. И нет вообще такого творения, которое может быть сильнее Бога. 여러분 하나님 믿으면 여러분과 가정이 복을 받는 것이지 하나님 믿는다고 해서 가정에 재앙 닥친다. 그건 거짓말입니다. Если человек верит в Бога, то получает благословение вся его семья. А то, что веря в Бога, человек вдруг однажды пришел к поражению, это все ложь. 하나님을 시험하면 안 됩니다. И нельзя искушать Бога. 하나님을 의심하면 안 됩니다. И нельзя сомневаться в Боге. 하나님은 믿어야 됩니다. Надо верить в Бога. 100% 믿어야 됩니다. На 100% нужно верить в Бога. 여러분 사단은요 또 예수님을 시험했습니다. Сатана еще искушал Бога. 나에게 절해라. Он говорит, не один раз только 나를 преклонись. 경배해라. Только один раз преклонись передо мной. 그런 천하를 주겠다. И тогда весь этот мир отдам тебе. 감히 사단이요 예수님에게 자기를 경배하라는 거예요. И вот так сатана Иисусу Христу говорит, не поклонись. 이 사단이요 모든 인간들로 하여금 하나님께 돌아갈 그 영광을 나에게 돌리라는 거예요. То есть сатана говорит всему человечеству, чтобы всю славу, которую они должны преподносить Богу, чтобы они принесли сатане. 여러분 이 사단은요 하나님께 돌아갈 모든 영광을 자기에게 돌리라는 거예요. Сатана же, он желает, чтобы всю славу, которую должен принять один только Бог, он желает принять сам. 우상 숭배가 뭐예요? Поэтому, что такое идолопоклонство? 여러분 우상 숭배는요 사단 숭배입니다. Идолопоклонство – это есть поклонение сатане. 여러분 우상을 만들어 놓고 거기에 절하면 그 경배가 누구에게 가요? Если человек делает идола и поклоняется от души, то этот поклон кому идет? 그게 사단에게 가는 거예요. Это есть поклон сатане. Сатана 그래서 принимает. 하나님은요 우상 숭배하지 말라고 한 Поэтому 것입니다. Бог говорит, не поклоняйся идолам. 여러분 하나님이요 어떤 뭐 돌덩어리 만들어 놓고 거기에 절한다고 그걸 집중하십니까? Из-за того, что человек сделал какой-то такой хороший камень и там поклоняется, что Бог это так оставит? 하나님이 돌덩어리를 시기 하셔요? И Бог, что Он будет ревновать к этому камню? 여러분 돌덩어리를 시기 하는 게 아니고 그 돌덩어리를 섬기지만 그 섬기는 대상이 돌덩어리가 아니고 그 배후에 숨어있는 사단이요. Человек сделает какого-то идола из большого камня, поклоняется. На самом деле не камень же принимает весь этот поклон. 그래서요 Сатана 하나님은요 принимает. 철두철미하게 우상 숭배를 금한 것입니다. И поэтому Бог, Он однозначно преградил, чтобы человек не поклонялся идолам. 저는 그게 뭔지 몰랐어요. Я вначале тоже это не понимал, что означает. 그냥 우상 숭배는 나쁜 것보다 그랬습니다. Знал только на одних словах, что поклонение идолам это плохо. 많은 신학자들이 많은 교인들이 우상 숭배는 하나님이 싫어하는 것이다 그렇게 생각합니다. И просто даже многие даже и богословы, и верующие, они думают, просто нехорошо идолопоклонство. 그런 게 아닙니다. На самом деле не просто так нехорошо. 여러분 우상 숭배는 이제 사단 숭배예요. Потому что идолопоклонство это есть чистое поклонение сатане. 그래서 망하는 거예요. И поэтому люди приходят к 그래서 영적인 문제가 오는 거예요. Поэтому приходят духовные проблемы. 그래서 하나님은 어떤 형상들이 만들지 말고 거기에 절하지 말라. И поэтому Бог по-всякому говорит, чтобы не делали никаких образов и не поклонялись. 나 여호와 너의 하나님은 질투하는 하나님인즉 Он говорит, я Бог ревнитель. 나를 미워하는 자의 죄를 갚되 아비로부터 자녀손 3세대까지. И поэтому он говорит, ненавидящие же меня до 3-4 поколения будут прокляты. 여러분 사단은요 하나님께 돌아가는 모든 영광을 자기에게 돌리도록 Сатана обязательно делает так, чтобы всю славу Божию забрать себе. 자기를 숭배하게 하고 결국에는 철두철미하게 망하게 하는 것이 사단이에요. Сатана это тот, который решил принять всю славу на себя, и чтобы все люди же пришли к краху. 여러분 눈을 들어서 우상 숭배하는 나라 보세요. И вот вы поднимите глаза, посмотрите на тех, которые поклоняются идолам. 여러분 로마 정교회 한번 가보세요. Вы сходите в католическую римскую церковь. 여러분 정교회 가보면요 다 우상이잖아요. Если посмотреть и на наше православие, там же все является чистым идолопоклонством. 여러분 천주교 우상이잖아요. Ведь католицизм это и есть идолопоклонство. 여러분 교회가 사단 얘기 안 하잖아요. Они не говорят же в церкви о сатане, о 복음 Христе. 강조 안 하잖아요. Они же не утверждают благую весть. 여러분 보통 문제가 아닙니다. Это непростая проблема. 사단은요 하나님께 돌아갈 모든 영광을 이제 자기가 차지하는 거예요. Сатана желает забрать всю славу Божию себе.
우리는요 정신 똑바로 차리고 예배에 성공하셔야 됩니다. И поэтому мы должны прийти совершенно в себя и преподносить Богу богослужение. 여러분 사단의 궁극적인 목표는요 예배를 실패시키는 것입니다. И поэтому сосредоточенная цель сатаны для того, чтобы чтобы человек пришел к поражению в богослужении. 그러므로 우리는 예배를 통해서 임마누엘의 축복을 누려야 됩니다. И мы на богослужении, через богослужение должны пожелать Эммануила. 임마누엘의 축복을 누리면서 세계 복음화의 축복을 누리셔야 됩니다. Мы, пожелая благословения Эммануила, должны пожелать благословения всемирной евангелизации. 그러면 두 번째로 하나님이 원하시는 예배입니다. То есть второе, это богослужение, которое желает Бог. 여러분 하나님이 원하시는 예배가 있어요. Есть богослужение, которое желает Бог. 여러분 아까도 말씀드린 대로 예배를 통해서 하나님은 성령으로 역사하십니다. Как я уже сказал, через богослужение Бог действует Духом Святым. 여러분 우리가요 두세 사람이 모여서 하나님이 예배하면 너희들을 위해서 함께 하시겠다고 그랬거든요. Бог сказал, если мы двое или трое соберемся во имя Его, то Бог прибудет на этом месте. 여러분 한 사람이 예배하던 두 사람이 하던 세 사람이 하던 여러분 예배할 때에 반드시 성령이 역사하시는 거예요. Один, двое или трое людей будут преподносить Богу богослужение, обязательно Дух Святой действует на Бога. 거기는 반드시 이 복음의 언약이 있어야 됩니다. И на этом месте обязательно должен быть завет благой вести. 이제 피에 이 비밀이 있어야 된다 그 말이에요. И поэтому это является обязательным. 이제 그리스도의 복음이 분명히 선포돼야 됩니다. Благая весть о Христе обязательно должна провозглашаться на этом месте. 그러면 예배할 때마다 성령이 역사하는 거예요. И тогда каждый раз на богослужении будет действовать Святой Дух. 성령은 눈에 보이지 않습니다. А Святой Дух, Он глазами не видим. 여러분 성령이 역사하셔요. А Дух Святой обязательно 군대가 동원돼요. обязательно тогда храме войско 꺾여요. духовное приходит, и силы тьмы сокрушаются. 저주의 세력이 무너져요. И тогда силы проклятия, они разрушаются. 우리 영육간의 질병이 치유됩니다. И тогда исцеляются от болезней. 여러분요 이게 예배 비밀입니다. Это является тайной богослужения. 그래서 성령의 역사하는 예배는요 창세기 1장 27절부터 28절입니다. И поэтому богослужение, там где действует Святой Дух, это есть то, что сказано в Бытие в 1 главе 27-28 стихах. 이게 바로 임마누엘의 예배입니다. Это есть богослужение Иммануила. 여러분 사도행전 2장 1절부터 47절은요 언약 잡고 예배했습니다. В Деянии во 2 главе с 1 по 47 стихи, по 49 стихи, вот там тоже держались за завет. 여러분 마가 다락방에서요 언약 잡고 예배했습니다. Это было богослужение в горницу Марка, держать за завет. 여러분 거기에는요 예수가 그리스도라고 하는 이 중요한 고백을 이제 거기서 하게 된 На 것입니다. этом богослужении исповедовали, что Иисус является Христом. 이 오늘 본문에 아벨의 예배가 어떤 예배입니까? И в сегодняшнем Слове Божьем, которое мы читали, мы видим богослужение Авеля. Каким это было богослужение? 여러분 아벨은요 창세기 3장 15절의 주인공 메시아 언약을 붙잡은 것입니다. Богослужением Авеля было это богослужение Бытия 3 главы 15 стиха, когда он держался за главное и действующее лицо, за Иисуса Христа. 메시아가 오셔서 피 흘려서 우리의 죄를 해결할 것이다. То есть через богослужение Авель исповедовал, что придет на эту землю Мессия, он прольет кровь и разрешит все наши проблемы. 메시아가 오셔서 사단의 세력을 꺾을 것이다. Он разрешит грех и сокрушит все дела дьявола. 메시아가 오셔서 임마누엘을 성취시킬 것이다. Мессия придет и совершит благословение Эммануила. 여러분 장차 예수님이 오셔서 피 흘릴 것을 바라보고 아벨은요 양 잡아서 피로 제사를 드린 거예요. То есть Авель, он взирал на будущее, что придет на самом деле Иисус Христос, на кресте разрешит все проблемы, поэтому преподносил с таким смыслом жертвоприношения агнца. 그래서요 아벨은요 예배 성공한 И 것입니다. поэтому Авель, он имел успех в богослужении. 여러분 그 증거가 뭡니까? И что же было свидетельство тому? 여러분 그 증거가요 성경 레위기 17장 11절입니다. Свидетельством тому является Слово Божие Левитам в 17 стихе, 17 главе. 여러분 피에는 생명이 있다 그랬습니다. Там сказано, что в крови есть жизнь. 여러분 히브리서 9장 22절에 보면요 피 흘림이 없은즉 삶이 없을 것이라 И 그랬습니다. Евреям 9:22 сказано, без пролития крови нет прощения грехов. 여러분 아벨은요 창세기 3장 15절의 언약을 붙잡고 피로 제사를 드림으로 그 예배에 성공했습니다. Авель же, он, держась за завет крови, в Бытие 3:15 преподносил Богу богослужение. 요한복음 4장 23절 24절입니다. И от Иоанна в 4 главе, 23-24 стихах. 여러분 하나님이 원하시는 예배는요 신령과
진정으로 드려지는 예배를 받으신다 Там 그랬습니다. сказано, что Бог же принимает богослужение в духе и истине. 여러분 신령과 진정이 뭡니까? А что это за богослужение в духе и истине? 성령과 그리스도로 드려지는 예배. То есть это есть богослужение в Святом Духе и истине, это в Иисусе Христе. 그리스도의 복음이 선포되는 예배. То есть богослужение там, где провозглашается благая весть. 거기 성령의 역사는 예배. И богослужение, когда таким образом воздействует там Святой Дух. 여러분 헤롯 성전은요 어마어마한 성전입니다. А храм Ирода это был огромный 거기에 храм. 대제사장도 있습니다. Там был и первосвященник, 서기관도 있습니다. там были священники, 바리새인도 있습니다. фарисеи пребывали на богослужении. 훌륭한 사람들이 그렇게 모였는데도 거기는 성령이 절대로 역사하지 В этом 않았습니다. храме были все знаменитые люди, но не было только действия Святого Духа. 여러분 거기에 왜 성령이 역사 안 А 하셨어요? почему в таком прекрасном храме не действовал Святой Дух? 거기는 언약이 없었어요. Потому что там не было 피 завета. 언약이 없었어요. Не было завета Христа. 그리스도의 언약이 없었어요. Не было завета Христа. 그러나 여러분 마가 잔악방에는요 이 그리스도가 선포되었습니다. А в маленькой горнице Марка там провозглашался 예수가 그리스도다. Иисус есть Христос. 그리스도가 십자가로 모든 문제 해결하셨다. Христос на кресте разрешил все проблемы. 그분은 부활하셨다. И Он воскрес. 부활하신 주님이 지금 우리와 함께 И 하신다. воскресший Иисус сейчас пребывает вместе с нами. 여러분 그 이름으로 예배할 때 거기에 성령이 역사하신 Его 것입니다. именем, когда преподносим богослужение, там действует Святой Дух. 로마서 12장 1절부터 3절에 보면 이런 말씀이 있습니다. И к Римлянам 12 главе с 1 по 3 стих говорится так. 하나님이 기뻐하시는 거룩한 산 제사로 드려라. Вы преподнесите Богу жертву живую, угодную Богу. 여러분 산 제사가 하나님께 드려집니다. Преподносится Богу живое богослужение. 여러분 어떤 예배가 산 예배예요? Интересно, какое же богослужение живым является? 생명 있는 예배, Там, где имеется вечная жизнь. 복음이 선포되는 예배, Там, где провозглашается благая весть. 성령이 역사하는 예배, Там, где действует Святой Дух. 그리고 여러분 이제 공식 예배에 성공할 때 여러분 삶의 예배에 성공하는 거예요. И поэтому, если вы будете иметь успех в воскресном богослужении, вы будете иметь и во всей своей жизни всю неделю. 여러분 종교적인 예배가 아니고 요한복음 1장 12절 말씀대로 이제 자녀된 신분과 권세를 누리는 예배입니다. И поэтому наше богослужение не должно быть религиозным, а богослужение должно быть, как сказано от Иоанна 1:12, чадо Божьего. 갈라디아서 2장 20절 말씀대로 내 의가 드러나는 것이 아니고 그리스도의 의가 드러나는 예배입니다. И на богослужении не моя праведность должна проявляться, а Галатам 2:20, Божья праведность. 하나님은요 예배를 통해서 우리에게 은혜를 주십니다. Бог через богослужение нам дает благодать. 하나님은 예배를 통해서 우리의 모든 영육간의 질병을 치유하시는 Бог 것입니다. через богослужение исцеляет нас от всех болезней во всей нашей жизни. 그러므로 여러분이 매 예배마다 성령 충만 받으면요 우리의 영적인 문제가 치유됩니다. И поэтому, когда на каждый раз на богослужении мы получаем преисполнение Святым Духом, мы получаем исцеление. 우리의 정신 문제도 치유됩니다. Исцеление от психических проблем. 생각도 치유됩니다. Исцеляются мои мысли. 질병도 치유됩니다. Мои болезни какие-то воплощаются. 자녀도 치유됩니다. Исцеляются мои дети. 경제도 치유됩니다. Экономика моя. 인간관계도 치유되는 거예요. И отношения между людьми исцеляются. 그래서 예배 성공하면 원수가 없어. Поэтому я буду иметь успех в богослужении, у меня исчезают все мои враги. 미워하는 사람이 없어. Тогда мне не остается ни одного человека, которого я не воплощу. 저는 원수가 없어요. У меня нет врагов. 저는 미운 사람이 У 없어요. меня нет нелюбящего человека. 어째서 사람이 밉습니까? Ну, из-за чего я буду кого-то ненавидеть? 다 사랑스럽잖아요. Все такие, кажется, 여러분도 다 사랑스럽네요. вот вы для меня тоже такие. 성령 역사는 예배인 줄 믿습니다. Я верю, что Дух Святой действует. 그러면 왜 가인은 예배에 실패했습니까? Почему же Каин имел поражение в богослужении? 여러분 가인이 예배에 실패한 이유가 여기 있습니다. Вот есть причина, почему имел Каин поражение в богослужении. 여러분 가인은요 예배 자격이 없어요. У Каина не было права о богослужении. На богослужение. 이제 가인은 예배 드릴 자격이 없는 거예요. У него вообще не было права на богослужение. 왜냐면 언약을 안 잡았어. Потому что он не взял за завет. 창세기 3장 15절을 못 깨달았어. То есть он прежде не понял, что такое Бытие 3:15. 그러면 오늘날 교회 와서 예배 드리지만 예배 자격 없는 사람 많습니다. И точно так же, как в нынешнее время, многие люди не имеют права на богослужение и преподносят. 그냥 와서 앉았어. То есть приходят в церковь и сидят. 막 졸아. Спят. 생각은 집에 가 있어.
А мысли все о доме, например. 몸은 여기 있지만은 생각은 가격 방향에 있어. Хотя плотью он находится здесь на богослужении, а все его душа и мысли находятся там о торговле, на точке торговли. 여기 와서 몸은 앉아 있습니다만은 혹시 우리 가게에 도둑놈 만들어 왔을까? Хотя он плотью сидит здесь, а думает, а вдруг вор зашел ко мне домой. 우리 집에 도둑놈 만들어 왔을까? Ко мне домой. 이렇게 엉뚱한 생각을 가지고 И 있다가 поэтому у него такие мысли крутятся в голове, 왜 이렇게 설교가 길어? а потом думает, почему проповедь такая длинная? 오늘따라 더 기네. А сегодня еще даже длиннее. 그는 이게 예배가 되겠어요. Ну, у него может ли получиться вообще богослужение? 여러분 가인은요 언약을 붙잡지 않았습니다. Каин, он не взялся за завет. 그저 부모가 강요하니까 Ну, просто родители сказали, он обязательно должен пойти. 그저 아담이 예배하라니까 Ну, Адам, отец сказал, преподнеси богослужение. 부모가 교회 가라 하니까 Ну, отец сказал, иди в церковь, например. 마지못해서 끌려와 있어. Он не смог он не смог ослушаться и пришел. 여러분 끌려와서 예배하면 안 됩니다. Нельзя преподносить богослужение, чтобы меня приволокли и привели, чтобы преподносил богослужение. 여러분 어떤 일이 있어도 언약을 놓치면 안 됩니다. Что бы ни случилось, нам не нужно проронить завет. 언약을 놓치지 말라. Нам нельзя потерять завет. 가인은요 언약을 놓친 사람입니다. Каин это человек, который потерял завет. 그래서 가인은요 예배 실패했습니다. Поэтому Каин имел поражение в богослужении. 예배 실패하니까 신경질 나거든. Но когда он оказался в поражении на богослужении, он стал нервничать, 짜증 나거든. раздражаться 남 잘 되는 걸 못 봐. и не может смотреть. 남 잘 되는 꼴을 못 봐. Он не может смотреть, что другие люди, они успешны. 여러분 왜 자꾸만 비교합니까? Вот почему человек постоянно сравнивает? 응답을 못 보니까 자꾸만 비교하는 거야. Так он не видит ответа, он постоянно видит только сравнение. 왜 여러분 시기하고 질투합니까? Почему люди ревнуют? 내가 응답을 못 받으니까 질투하는 거예요. Они не получают благодать, поэтому они завидуют и ревнуют. 그래가지고요 이 가인이 동생을 돌로 쳐 죽였잖아요. И поэтому Каин взял и убил своего брата Авеля. 이게 예배에 실패하는 사람의 삶입니다. Это есть жизнь человека, который имеет поражение в богослужении. 여러분 예배 실패하면요 일저질러요. Если вы будете иметь поражение в богослужении, вы начнете совершать разные проступки. 그래서 교회에서 자꾸만 싸우는 거예요. Постоянно, поэтому этот человек, он ссорится в церкви. 아마 이제 우리 반석교회는 안 싸울 줄로 믿습니다. Я верю, что церковь Скала не ссорятся. 근데 저 대전은 싸워요. А в Дедёне ссорятся. 우리 대전은 싸우는 사람들 많아요. У нас в Дедёне много людей, которые ссорятся. 우리 교회도 안 싸웁니다. У нас церковь не ссорится. 아마 여기 이제 사할린에도 싸우는 교회 많을 거예요. Я так думаю, что на Сахалине богослужение... 여러분 예배 церковь 성공하면 много 절대로 ссорится. 싸울 필요가 없어요. Но если человек имеет успех в богослужении, у него просто нет причин ссориться. 왜 우리가 사단에게 이용을 당하겠습니까? Почему человек, он может таким образом быть одолеваем сатаной? 네, 결론입니다. Заключение. 여러분 생애에 있어서 최우선이 예배가 돼야 됩니다. Во всем мире у вас наипервейшим должно быть богослужение. 여러분 삶의 우선순위가 예배가 돼야 된다는 말이에요. Есть очередность нашей жизни. И в первую очередь у нас должен быть успех богослужения. 여러분 예배 시간을 우리가 할애하는 것은요 이건 낭비가 아닙니다. И поэтому, когда мы ради богослужения отдаем время, это не является потерей в нашей жизни. 여러분 우리가 예배에 성공하는 것은요 이 세상에서 천근 만근을 얻는 것보다 더 큰 축복입니다. То, что я преподношу богослужение, это есть то, что самое ценное, ни за какие деньги, то, что не могу приобрести в этом мире. 여러분 예배 실패는요 후손이 실패해요. Поражение богослужения – это поражение потомков моих. 여러분 예배 실패하면요 여러분 후손이 망한다니까. Если я буду иметь поражение богослужения, мои потомки будут поражения. 예배 승리는요 여러분 개인이 승리요. А успех богослужения – это является успех моих потомков. 여러분의 삶은요 다 살아요. Если только вы оживете, все из-за вас оживут. 하나님은요 아벨 대신에 셋을 주셨습니다. А Бог еще Адаму и Еву вместо Авеля дал Сифа. 아벨이 순교당하고 아벨 대신에 셋을 주셨거든요. Ну, Авель, он умер,
жертвенной такой мученической жизнью, можно сказать, а Сифа Бог 메시아의 언약의 혈통을 잇도록. для того, чтобы завет Мессия продолжилась через Сифа. 그러므로 가인의 순교는요, 이제 아벨의 순교는 결코 헛된 순교가 아닙니다. Но и жертвенность Авеля это не была никчемной жертвой. 하나님은요 아벨 대신에 셋을 주셨어요. Бог вместо Авеля дал Сифа. 메시아의 언약의 혈통을 잇도록. Для того, чтобы завет Мессии продолжался через него. 하나님은 세계 복음의 축복을 여러분을 통해서 이 땅에 이루시기를 원하십니다. И Бог желает завет всемирной евангелизации, чтобы совершился через него. 여러분 세계 복음의 축복을 누리는 시작이 예배입니다. И поэтому началом совершения всемирной 여러분 евангелизации 일평생 동안 예배 승리하는 여러분 되시기를 바랍니다. я желаю, чтобы во всей жизни вы имели успех в богослужении. 여러분 꼭 예배 승리하시기 Я 바랍니다. желаю, чтобы вы обязательно имели успех в богослужении. 기도하시겠습니다. Будем молиться. 하나님의 은혜를 감사합니다. Господь, благодарим за Твою благодать. 이제 오늘 예배의 축복이라고 하는 제목으로 우리에게 말씀을 주심을 감사합니다. Благодарим Тебя, что Ты дал сегодня слово на тему успех в богослужении. 우리 인간의 기본이 예배임을 알게 하심을 감사합니다. Благодарим Тебя, что основой нашей жизни является успех в богослужении. 아벨처럼 언약 잡고 예배하게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы мы, как Авель, могли держать за завет, преподносить Тебе богослужение. 아브라함처럼 우리의 삶의 중심이 예배가 되게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы, как Авраам, мы в нашей жизни имели основу это богослужение. 마가 다락방 교회처럼 언약 잡고 예배할 때마다 성령으로 충만하게 하여 주옵소서. Благослови, как в горнице Марка, когда они каждый раз держались за завет, и Дух Святой действовал, чтобы и мы были таким образом преисполнены. 모든 닫혔던 문들이 열려지는 시간 되게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы это время стало бы временем, когда откроются все закрытые для нас двери. 이제 오늘 언약 잡고 일평생 예배에 승리하겠다고 하는 결단하는 시간 되게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы и сегодня мы могли держаться за завет, принять решение, чтобы мы будем обязательно иметь успех в богослужении. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘.